Так Да. вот, изменилось, ну, состояние меняется, но Так. прежде всего именно психологически. Во-первых, то есть отлеживаться в больнице, отлеживаться дома, разница физически, в принципе, ну, разве что там жратва немножко другая. Здесь приходится дома там, ну, как-то, ну, вчера свеклу варил, блядь, какой-то, как дерево какое-то, ну, прошлогоднее, наверное, не знаю. Вот. Но психологически, конечно, я чувствую себя гораздо свободнее. То есть никто не приходит с утра и не начинает мне говорить, что мне нужно вот там белок жрать, чтобы там это давление там сбалансировать и прочее, что там диуретики не приносят, там не надо бегать их там в туалет смывать и все такое. То есть психологически я себя чувствую гораздо, и это, естественно, на физическом уровне это чувствуется. Мгм. Но главное, что я заметил, вот особенно последние 3 дня, даже вареные овощи, морковка, она как-то какая-то тяжелая. Вот капустка еще, да. Ну, то есть, как бы идет Ну, понятно, облегчение. конечно, капуста легче. В капусте это просто лист, а морковка это подземная часть растения. Естественно, это совершенно разные, ну, то есть это естественно то, что вы это прочувствовали, и как бы ничего себе такие сравнения вы даете. Так это ж как бы совершенно так и должно быть. Так, нашел подшипник. Вот, ага. Ну да. То есть, Кстати, к вам тоже просьба. Вот когда в себя придете, ну, у нас есть еще такой Юрий, если что, который часто из Прибалтики ездит в Петербург там. А что такое мгм. подшипники? Это вот детали, вот они. Я их смазанными просто держу. И дело в том, что вы знаете, когда поменяли с немецких на китайские, стало хуже, конечно. А цена стала больше. Потому что Ну, вот... с китайцами надо работать. У них, Нет, у них просто у них... цена не. Цена изготовления, плюс никто не хочет это делать. Я с трудом заставил Дмитрия Владимировича вообще взять это. Он наотрез вообще отказывался этим заниматься. Как бы никто не хочет, это никому не интересно. Поэтому здесь как бы это больше такое, ну, это же не товар такого шелта. Хорошо, давайте рассказывайте лучше вы, как, что сейчас, мы же следим за вашей историей, что Да. сейчас с вами там происходит, как, а я задам вам какие-то вопросы наводящие обязательно. Ну, значит, отеки ног, как я уже говорил, я научился их контролировать. И, в Мгм. принципе, практически до колен никаких отеков нету вообще. То есть там я уже проблему решил на 100%. Дальше, ближе к Как животу, именно? еще Так, есть подождите, люди сейчас будут спрашивать, как именно вы решили. тормозами, овощами и отсутствием кислых фруктов. То есть финики, бананы я ем, Ага. оливки, чуть-чуть они, ну, тоже так они отяжеляют. 3 штучки съешь, так и нормально. Особенно сверху там на что-нибудь Ой, другое. рамка вроде, Вот. рамка, Но подождите. А, нет, нет. А, ту неделю, которую я уже провел дома, я понял, что буквально вот иногда может быть одна апельсинка маленькая, и все. И ну, меня начнет... это,
У нас люди не готовы к таким, ну, понимаете, как бы хочется же. Я сам не готов к такому повороту. Это уже Но это слишком резко. получается, это получается синдром Анастасии Зелевич, которая там от одного огурчика, от стакана воды начинала распухать. Так а у вас что сейчас происходит? У вас синдром Зелевич пошел? Ну, даже учитывая, что я торможу овощами, Так. да, если я съем один апельсин, меня раздует, как Мгм. слона. Мгм. Поэтому, Ну, понятно, хорошо. А что по самочувствию? Э, ну, сегодня очень спать хочется, мгм. поэтому так себе, средненько. Но вот единственное, что успокаивает, вот что я чувствую, вот эту как бы уже облегчение. Мне не нужно так сильно много закидываться бананами. Я пью воду и ну, чувствую себя легко, да, ну, чуть-чуть легче с каждым днем. Нету вот этой вот напряжения. Но а что болит-то? Голова или что? Что именно сейчас? Не, ничего не болит. Чуть-чуть иногда живот пучит. Там Усталость есть, эти, да? ну да, жидкость вот эта, потому что я чувствую иногда вот Что просто со пью воду. стыдом? Да, подождите, вы же основная жалоба у нас была это жидкость, так называемая жидкость в животе. Что с ним Да. происходит? Мгм. Сейчас пока она, ну, если сейчас пока никуда особо не уходит. Но вот я пью просто вот, ну, воду с Так кальцием, а вы, добавляю хлорид кальция. извиняюсь, вы продолжаете принимать препарат? А, Цистон. вот этот цистон только принимаете, да? Потом мумиё принимаю. И Мумиё. хлорид кальция. Ага. Мумиё это в каком виде вы принимаете? Таблетки эти алтайские. Мгм. Вообще лучше в виде пасты брать. Ну, есть, но горькое. У меня есть запасы Мгм. хорошие. Хорошо. Но Так, мне хлорида мумиё. кальция пока не хватает. Еще раз. Мумиё. Дальше что еще? Цистон. Этот Вот этот, цистон, да. потом хлорид кальция, ну и вечером, если успеваю, цитрат магния принимаю пару грамм. Хотя если не приму, тоже сплю хорошо. Мгм. Ну и в принципе пока все. Пока мест. А, да, совсем забыл препарат-то. Я все-таки решил попробовать принимать настойку каштана Так, это венотоник. Мгм. внутрь, да. Ну вот 3 дня, ну пока ничего сказать не могу. Пока промолчу, Мгм. потому что это не срок. Ну и все. Я не могу пока собрать рамку, я прошу прощения, но я просто, да, я хочу измерить вам. Я где-то сейчас видел. Ну, если хотите, задавайте вопросы. Но пока я не соберу рамку, я не могу вам ничего посмотреть. А ко мне какой вопрос ко мне? А, конкретно вопросы сейчас, ну, пока нет. Пока я фитотерапию не дождался, не начал принимать, там вопросов точно не будет у меня. Я пока в режиме ожидания, в Мгм. режиме, ну, скажем так вот, ну, может быть, какого-то поиска альтернативных вариантов, как вот эта настойка каштана. Посмотрим, что, может, она даст, какой-то результат. А какой нужен результат?
постепенный уход жидкости из брюшины. Мгм. Ну, в частности, именно вот это. Нашел рамку, нашел. Нашел, куда спрятал ее. Ладно. Так это контрабанда, что ли, получается? Так, не, мне я рассказывал, да, мне в аэропорту, сейчас скажу, Вьетнама, я когда летел, забыл, в каком из, у меня 3 перелета, я забыл, в каких, во Вьетнаме 2 раза, да, во Вьетнаме сбудоражились на моей рамке. И я им второй раз, то есть я в один день вылетаю из Нячанга, а потом вылетаю из Хошимина в Манилу. И в Нячанге рамки мои останавливают. Долго так, серьезно. И в этом, и я объясняю, я вот это делаю, я биолокейшн такие, господи. И там переговаривались. Их не интересует ни аппарат Триомед, который бывало раньше, аппарат смотрели, да. Вода! Воданки не дают покоя. Ладно. Все, я рад, что нашел, потому что хороший подшипник. Я как роллер, бывших роллеров не бывает, надеюсь. Я это понимаю. Так, давайте вам измерим. Измерим. Ой, ну она, да. Антенку я потом поменяю. Кстати, кому нужны вот антенки, это вы покупаете сами. Или с заказами просим. Я, кстати, хочу сказать, что модель, где самовыдвижная, и она заправляется в себя обратно, мы отказались от этой модели, она никому не понравилась. Модели остановились на вот такой, скажем так, более грубой, но она более чувствительная. Значит, по Глебу. Давайте, Глеб, прямо просто глянем оперативную воду. Значит, мы говорили о том, ну, я ничего особенного не говорил, я говорил о том, что сейчас измеряю вам оперативную воду. И я посмотрел то, что оперативная вода по Глебу это более 50% от абсолютной нормы, но не 60%. Это уже намного лучше, чем там было и 13, по-моему, и 17. Я бы посмотрел стресс по слоям надпочечников. Значит, если посмотреть вот кортизоловый стресс у вас, степень свободы от него 50% пока нет. 40 с чем-то. Так, да. Но не критически. Это уже не критически. Дальше. По минералокортикоидному слою степень, скажем так, ну, стресса, да, мы еще называем биохимически. Сюда входит биохимия. Степень свободы такого стресса по минералокортикоидам 80, 70, 60, 50 с чем-то. Ну, то есть, вот есть и там, как бы, да, проблемы. Вот, хорошо. А Ну, по кальцию? еще на кальций. Ну, по кальцию за последние 3 суток, если смотреть, по кальцию за последние 3 суток росли. За последние 3 суток росли уже. Ну, начал в водичку побольше его добавлять. И Да, да, и начали пить и немножечко отходить от вот это понятно. Это я вас как бы услышал. Вот, ну что, раз вы попались мне, у вас вопросов нету. Как вы думаете, сколько дынь можно купить в Маниле на среднюю манильскую зарплату в день? Я там в Ютубе успел написать, сейчас я не скажу так, ну, я, допустим,
Давайте цену назову, так мне проще как бы считать с моим укладом мозгов. То есть Я бы надо было не сказал так, считать, а просто вот прочувствовать. А вы не знаю, считаете. ну, допустим, они стоят 20 центов, ну, в смысле 0,2 доллара за килограмм. Я вот так, Нет, наверное. нет. Они стоят 170 российских рублей минимум. Это, ну может быть, нет, это не 0,2. Это 2 доллара. Мгм. 2 доллара это очень много для Азии. Это безумно много. Это много даже для России. В России, ну, хорошая дыня стоит 100 рублей в последнее время. Да, похуже, потом она 70 бывает, но хорошая, именно те сорта, которые я люблю. Можно там и за 50 найти, но 60, но уже не старые времена. Несколько лет назад дыни были и 40, 50, а сейчас 100. 100. Реально. Хорошая. 100. Так может это в Узбечка начале сезона? 100 рублей. Что? Это может быть только в начале сезона, потому что у нас сейчас тоже по 3,50 евро. А в сезон уже будет евро 50 и до, может быть, по скидке и за евро будет. Ну, да, нет, узбечка будет 100 рублей стоить весь сезон, это. А да, домашние дыни 80, от 80 до 100. Я говорю про хорошие вкусные сорта, например. Хорошо, 80-90 это Эфиопия, например. Ну, колхозница, да, наверное, колхозница будет стоить на Кубани эти 60, да, 60, хорошо, 70, ну, вот, как бы, ну, так вы можете просто ответить, вот, сколько вешать А, грамм. или вы имеете в виду еще, чтобы прикинуть, сколько у них средняя зарплата? Да вы просто скажите, вот сколько, по-вашему, человек может купить дынь на среднюю зарплату? Вот, ну вот вы, например, сколько вы в день можете купить себе дынь? И при этом еще, ну, нет, ну вот вам больше ничего не надо. Сколько дынь вы себе можете купить? Я вам дам спойлер. Я в сезон покупаю по 4 дыни. Это только дыни. Только дыни. У меня еще... Вот сейчас я взял на ночь, поел там арбуз, ну попил. Ананас, не знаю, что с ним делать, он уже подгнивает. И на утро арбуз. Ну, я угощаю других, понятно. Ну, а что ты вскрыл уже его и все? Ну, как вы думаете, вот сколько? Я хочу сказать, что не так уж и плохо. Там не так уж и Ну, плохо. Не 0 целых чего-то. Целых меланс. ну, я так предположу, что, ну, больше 100, но меньше полутора сотен. Ну, допустим, 125 дней. Человек на Филиппинах со средней зарплаты может купить 125 дынь. Не, подождите, ну, на Филиппинах, да, если они едут все-таки, хотя хрен его знает. Ну, Вот ну, в именно. Латвии, например, так. Насколько я знаю, они, в В принципе, на тех же Латвии самых правах. человек на среднюю суточную плату может купить 100 дынь. Подождите, при чем тут суточная? За месячную, естественно, я считал. Мы Причем здесь среднюю в день не суточная? считаем. Я говорю в день. Да вы меня слушайте внимательно. В день сколько дынь может купить человек на среднюю дневную зарплату? Они днями там живут, а не месяцами вот в Маниле. У них Ну, 6 нету дней этого примерно. месяца. Горизонта нету. Нет горизонта. 6 дней точно. 6 6 дней. трехкилограммовых дней. А в Да. Европе сколько? В Европе в 3 Одна раза дыня больше 2 зарплаты. кило. Одна Я дыня считал 2 3. кило. Ну, я посчитал 3.
Вот. Нет, Но в нет, Европе дыни, про зарплата в которые 3 я раза говорю, больше. два. Мгм. Ну, короче, в Маниле это две дыни. Человек зарабатывает в среднем на 2 дыни. В этом же магазине, да, там, куда я сейчас уже прилетел, это все дешевле. Правда, нет дыни. Но есть дешевые фрукты, они в Давао. Это фруктовый остров такой, да, дешевые фрукты, да. И красивые, хорошие. Кстати, хочу рассказать, нас слушают и фруктоеды, и будущие фруктоеды, да, рано или поздно мы все, как любая машина, рано или питающийся там непонятно чем, в потенциале станет фруктоедом, да, если доживет. Эволюционно, как некоторые думают. Конечно, это дело не в эволюции, а просто в освобождении из токсикоза. Ну хорошо. Так вот, по поводу, мы говорили по поводу 2 дыни и так, потерял я мысль. Что мы именно... Все, потерял мысль. Вы следили? Что гражданин Филиппин может себе позволить в день Почему свою гражданин? Там, зарплату. может быть, работают и не только граждане, иммигранты какие-нибудь. Ну, не Это знаю, иммигранты филиппинцы там откуда? сами мигранты. А я мигрант в Филиппинах. Филиппины мигранты в Москве, а мы, вот из Петербурга, да, мигрант в Филиппинах. Ну, Да, но не трудовые мы сейчас, иммигранты. Разница-то в том, да, кто не сколько зарабатывает у трудовые. себя на родине Трудовые. Ну, и кстати, в Нячанге, где я был, это Вьетнам, там и трудовые уже. Там работают наши чебуреки, например, парень печет. Вот. Хорошо. Все, выяснили. 2 дыни человек заработал. Я просто съел 3 дыни вчера. То есть я как бы, а смысл работать-то? Я не могу даже дынями. А это только дыни. А я еще к дантисту сходил. А я что еще? Арбузы покупал. А попить арбуза на жаре, это просто один небольшой арбуз. Там 2 килограмма его, например. Так. так, ну хорошо. Вы знаете, что передачи Сангейт пока не состоялись, потому что нельзя говорить мне почему. Вот, но Майкл сказал, что нашлась или кто-то нашелся, кто готов выдержать мои энергии. Потому что Да. к моим энергиям есть претензии, Глеб. Вот представьте себе, слишком сильно может быть, либо слишком жестко, имеется в виду жестко не в общении, конечно же, а то, что вот сыроедение. Ну, короче, Майкл сказал, вот это вот все сыроедение, оно как-то вот, не то чтобы он сказал пугает, он сказал, вот есть человек, который будет вести с тобой программы, который не боится этого, либо которому это отзывается. Ну, вы догадываетесь, что кто-то не смог на это. Хотя самая интересная тема была не сыроедение. Я опять это вот Майклу и ответил, и еще раз повторюсь, что никакого как бы пункта по сыроедению нет. Вообще речь о захвате сознания. Все намного серьезнее. Но Да. вот запомнилось только сыроедение. Так что, ну, считаю, что здесь, конечно же, судьбу не обмануть. И сколько бы мы там ни разговорили, что вот, давайте попробуем, давайте сделаем. Если идет отторжение, то есть если оно как бы больно человеку, больно. Я, например, вот сейчас общался с человеком, который ест варенку, но он движется, как он считает, по эволюции. То есть он потом от нее собирается уходить. Он понимает, что да, надо бы, просто пока не готов. Да?
Это Мгм. один такой путь. А позавчера, по-моему, или вот, да, я общался с человеком, который знает про сыроедение, но не хочет. Вот, ну, ему не нравится, что это придется сделать. То есть страшно, может быть, неудобно. И там другое общение совершенно. Совершенно Да. по-другому человек воспринимает информацию. Вот. Но это Хорошо. так я Тогда это вопрос. самое, насчет передач, Ага. это станет уже известно на следующей неделе. Не знаю. В Разумеется. принципе, да, ну, вам сообщат. Я просто в курсе, немножко в курсе событий. А, Вот, поэтому, возможно, к следующим выходным мгм. Ну, сделаем уже на другом канале сейчас уже. связь нормальная. Вот такая связь подойдет для, да, передачи? Надо что-то улучшить, а то и прерывается иногда почему-то. Барахлит чуть-чуть. Нет. Качество на 80%. Ага. Не, можно там, да, запустить, попробовать тогда мобильную прямо во время трансляции. Она всего-то там час. Я, конечно, включу, но тоже нету такой стопроцентной гарантии, что она будет очень хорошая. Она просто будет близкая. Я сейчас ловлю Wi-Fi из беседки там, да, то есть расстояние есть все-таки. Как, ну, Мгм. скажем так, 5 комнат расстояния. Да? А тогда расстояния не будет. Но это специфика островной жизни. Специфика. Вы знаете, то, что вы сейчас видите, это одно. А вот потом в записи на Ютубе мы посмотрим. Мы с Еленой, когда передачу проводили, у нее плохой интернет было, и она видела, что все плохо. А передача вся нормальная. И она нормальная, и я нормальный. Ей Все, как мне бы уже пора. ей показывали плохо, показывали уже, то есть как после как бы отражение, да, а по факту записалось все хорошо. Поэтому мы сейчас это проверим, посмотрим. Да, А, все. Мне уже пора уходить. Все, до Давайте. свидания. Все, всего хорошего.